Я устала. Я устала от того, что мне приходится постоянно делать вид, что я ничего не чувствую. Я устала смеяться над людьми, которые считают, что я ничего не ощущаю. На самом деле я чувствую почти все. И это настолько тяжело, что душит мое существо. Такое бывает, когда кто-то медленно начинает терять ко мне интерес. Я чувствую, как разбивается мое сердце, когда кто-то последовательно и методично указывает на совершенные мной ошибки, тем самым будто стирая все те хорошие вещи, которые я делала в своей жизни. Как если бы все стало бессмысленно, и мне нужно было сделать хоть что-то, чтобы они снова мной гордились.